Приветики, приветики. Что-то я расклеилась. Еще с Тюмени приехала, у меня был кашель, насморк. Голова-то у меня болела. Вот я простыла же немножечко. Но что-то оказывается совсем не немножечко. А оказывается, что-то я сильно простыла. И, в общем, я до сегодняшнего дня все кашляю, насморк. Еще и уши у меня стреляют. Ну, в общем, полный комплект простуды. Новости свежие рассказываю. Меня же из Тюмени выписали и отправили еще 2 химии делать. 2 химии эти делать я буду здесь по месту жительства. Получается, что вот я сейчас пришла на химию. Химия, в общем, с моим здоровьем не делается. Меня отправили домой. Сказали, что лечись, недельку тебе даем на восстановление здоровья. И, собственно говоря, через недельку приходи и будем делать химию. Как делают здесь в Тобольске химию, представления не имею. В общем, мне сказали взять с собой тапки, что-нибудь покушать, попить. Обязательно покушать перед химией, выпить омепразол. Ну и вот, собственно говоря, вся история. Вот такого плана. Что еще? Какие новости еще? Ну, хожу. Сходила на перевязку. Ну, в общем, ничего такого интересного. Самое интересное то, что почему меня в Тюмени-то не взяли на химию. Вот мне самое интересное. Ну, ладненько. Всем хорошего настроения, здоровья. Будьте здоровы. Пока-пока.